О премилосердная Владычице, к Твоему заступлению ныне прибегаем, моление наших не презри, но милостивно услыши нас, жен, детей, матерей, и тяжким недугом пьянства одержимых, и того ради от Матери Своя, Церкви Христовой, и спасения от падающих, братьей и сестер и сродник наших исцели. О милостивая Мать Божия, коснись сердец их и скоро восстави от падения греховных, ко спасительному воздержанию приведи их. Моли Сына Своего, Христа Бога нашего, да простит нам согрешения наши и не отвратит милости Своя от людей Своих, но да укрепит нас в трезвении и целомудрии. Прими, Пресвятая Богородица, молитва матерей, о чадах Своих слезы проливающих, жен, о мужах Своих рыдающих, чад сирых и убогих, заблудшими оставленных, и всех нас к иконе Твоей припадающих. И да приидет сей вопль наш молитвами Твоими ко престолу Всевышнего. Покры и соблюди нас от лукавого ловления и всех козней вражьих, в страшный же час исхода нашего помоги пройти непреткновенно воздушные мытарства. Молитвами Твоими избави нас вечного осуждения, да покрыт нас милость Божия, нескончаемые веки веков.